Здравствуйте! В эфире программа «Интервью дня». В Кызыле готовят к премьере спектакль «Без слов. Перешагивая порог». Так называется пластический спектакль, который в эти дни в Кызыле ставит известный хореограф Константин Семенов. Здравствуйте, Константин. Здравствуйте. Что это за спектакль «Без слов»? Расскажите. Ну, я думаю, что для данного региона такой жанр – это будет первая проба, скажем так. Конечно, танцевальные жанры у вас развиты. Это, конечно, национальные танцы, да, поддержание традиции национального танца. Вот. А вместе с тем область современного танца как жанра здесь мало еще изучена, мало опробована и мало практикуется. Поэтому создать такой именно спектакль, познакомить зрителя, познакомить артистов с таким жанром была первоначальная идея. В этом спектакле, да, мы не используем слова, мы передаем переживания некие, да, через язык тела, через сценическое действие, через совокупность музыки, света, светового оформления и, конечно же, присутствие артистов на сцене. Угу. «Перешагивая порог». Почему так назвали? Ну, конечно, название всегда отражает, да, какую-то сторону работы. Мне показалось, что данная фраза именно характеризует то, что мы идем в неизведанное, да, мы перешагиваем порог родного дома для того, чтобы отправиться в путешествие. К чему-то новому. Да, к чему-то новому, к какому-то обновлению. Ну, поскольку это действительно в плане пластического языка, в плане, ну, опять же, существования артиста на сцене, в том, что он как бы не спрятан за какой-то вот такой оболочкой там, национального костюма. Здесь все минималистично, да, минималистичные костюмы, очень тонкая работа света, музыка – это слияние пластов. Конечно же, отражаются национальные черты тувинской музыки, но вместе с тем это современная музыка. И вот это вот все, как бы, да, это, конечно же, путешествие, исследование. Если хотите, можно назвать это экспериментом, но эксперимент, для которого мы ставили высокую планку. А артисты, которые будут показывать спектакль, они приезжие или все-таки наши местные? Нет, артисты, которые задействованы в спектакле, это отобранные артисты из местных. Премьера состоится в рамках презентации театра танца города Кызыла «Аксалген», правильно, да? Да. Когда был кастинг танцоров и сколько человек входит в труппу? Идея создания коллектива принадлежит моему хорошему другу Аяну Владимировичу Мандан-Харлову, да, начальнику департамента культуры. В свое время он, как хореограф, как главный балетмейстер, возглавлял ансамбль «Саяны». И уже в то время мы познакомились и, ну, с тех пор стали дружить. И уже я делал здесь, в Туве, спектакль «Журавлиная скала» для ансамбля «Саяны». Сейчас вот Аян Владимирович предложил именно создать в городе, да, в городе такой профессиональный ансамбль. И, ну, его услышали в мэрии, там, поддержали со своей стороны. Задача этого коллектива именно стоит изучение вот таких современных форм театрального искусства. При этом, конечно же, в глубокой связи с национальной какой-то традицией. Что вы ожидаете от зрителя, скажем так? Какую идею вы хотели бы донести, чтобы человек посидел, посмотрел и понял смысл всего происходящего действия на сцене? Я думаю, что было бы замечательно, если бы зритель, каждый из нас, да, видя действия, вступал в диалог с ним, да, и получал такую для себя пищу для размышлений и, может быть, какие-то загадки. И это
тоже одна из наших целей, да, потому что мы не стремимся и мы не можем, да, дать сейчас какие-то четкие ответы на поставленные вопросы, поскольку пространство пути, да, оно огромное. Одно мы можем знать точно, да, что это действительно, перешагивая порог, шаг куда-то в неизведанное. И вместе с тем, с этой точки отсчета, с точки порога, мы смотрим не только вдаль, да, но мы и оглядываемся назад и смотрим в пространство нашего дома, исследуем его. И находясь в таком диалоге, мы как артисты присутствуем в работе. Хотелось бы, чтобы зрители тоже присутствовали с нами в диалоге и вынес что-то свое. Вы участвовали во многих всероссийских и всемирных хореографических конкурсах. Какая из наград вам дороже? Есть какая-то любимая, может быть, первая, самая? Ну, наверное, да, первая награда – это диплом международного конкурса в Москве артистов балета и хореографов, где вот Юрий Николаевич Григорович, наш вот действительно всемирно известный хореограф, вручил мне диплом. А я на тот момент еще был студентом Академии хореографии, и он оценил мой опыт обращения и претворения музыки в танец. Да, и получить награду от такого мэтра было для меня очень значимо. Вы также работали со многими всемирно известными коллективами. Какую зарубежную страну вы посетили первой, что вы ощутили, получив первое приглашение? Мой первый опыт как постановщика вне России был с японскими артистами. Я получил приглашение для того, чтобы поставить тоже несколько номеров для японских артистов. И, конечно, затем я тоже в дальнейшем много раз приезжал, много раз работал, и всегда меня привлекало их трудолюбие и отношение к профессии. А Туву, есть какие-то причины, которые вы уже не первый раз, как говорите, приезжаете? Да, конечно, в Туве мне тоже очень комфортно, уютно находиться. Мне нравится ощущение бесконечного простора здесь. Меня очень привлекает вот музыкальная культура, да, эти особенности, которых нигде не встретишь в мире. Горловое пение и вообще, ну, мелодизм даже песен. Это все очень интересно, очень, ну, как-то душевно ложится на мое восприятие. А вот, к примеру, горловое пение можно как-то сопроводить движениями? Вот, если честно, я вот на моей памяти такого нет. Или это все-таки отдельно? Ну, мне кажется, когда мы работаем с музыкой, мы можем либо следовать за музыкой, либо вступать с ней в какое-то противодействие, да, создавать некий конфликт. Но всегда это так надо рассматривать в частном порядке. Это сочетание, да, движения и музыки. Но как явление, конечно, горловое пение, ну, оказывает такое мощное воздействие, мне кажется, на любого человека. Вот. А на танцовщиков, которые, ну, и так более восприимчивы, да, телом, они мыслят телом, на танцовщиков, мне кажется, это тоже, ну, оказывает такое, ну, как дает некий толчок. Исходя из него, да, мы можем подключать свои внутренние ресурсы, да, чтобы это было движение не каким-то внешним изображением какой-то формы, да, а несло ну, как бы изнутри себя. Да, так же, как и горловое пение рождается изнутри, да, так же и движение, мне кажется, может найти ну, схожий источник. Нам известно, что, может быть, параллельно, может быть, еще в будущем вы будете ставить что-то в Якутии. Или уже поставили? Расскажите о проекте. Нет, пока что мы не обсуждали проект, но я уже ездил в Якутию, тоже проводил мастер-классы, знакомился с танцовщиками. Надеюсь, у нас тоже получится какая-то интересная работа. А она будет похожа с тувинским проектом? Пока я не знаю. Пока не знаете? Пока я не закончил этот проект, пока мы не выпустили спектакль, мне сложно сказать, что будет дальше. Давайте напомним нашим зрителям, когда состоится премьера вашего спектакля классического. Премьера состоится завтра, 28 ноября, в драматическом театре, музыкально-драматическом театре. Будет 2 показа в 16 часов и 18 часов. Ждем зрителей, поскольку рождение спектакля, оно действительно происходит только когда
встретиться в одном месте, да, в этом, ну, вообще пространство театра можно тоже назвать таким сакральным местом, да, где встречаются артист и зритель, и где вот рождается спектакль. А вообще отличается, вот, например, место репетиций и на большую сцену? Конечно, очень Все это влияет. учитывается? Конечно, конечно. Бывают спектакли, которые готовятся очень долго. Допустим, у театра есть своя площадка, и театр имеет возможность, допустим, в течение 10 дней репетировать спектакль на сцене, прогонять его как бы видя полную картинку, да. Может быть, там используется более сложная какая-то машинерия театральная, много декораций. Но поскольку у нас спектакль минималистичный, да, мы в меньшей степени зависим от пространства, которое вот именно театральное меняется, да. Нас интересует пространство как таковое, да, его объем, его плотность, его масштаб. То, конечно, вот сегодня у нас начнутся репетиции сценические, световые, где вот артистам в короткий срок придется привыкнуть ко всему и освоить это пространство. Сколько человек вообще задействовано? Вот если, например, световиков, звуковиков? Не так много. У нас 10 артистов, постановщик, хореограф – это я. И художник по свету, моя коллега Татьяна Мишина, которая тоже приехала из Москвы, тоже ее работы отмечены большим количеством наград, очень опытная в своем деле мастер. Вот. И хотел бы еще также сказать пару слов о музыки нашего спектакля. Да, ее писали 2 композитора. У меня сразу родилась идея объединить вот именно тувинского представителя музыкальной культуры. Это молодой очень композитор, экспериментатор Сугдер Лудуб. И такой вот прям очень современной музыки, электронной музыки. Это вот тоже Василий Пешков, мой друг, с которым мы делали множество работ, и который именно работает в жанре современного танца, и тоже его спектакли отмечены признанием театрального сообщества именно в области современного танца. И вот идея была объединить их для того, чтобы они совместно поработали и создали вот такой музыкальный материал. Получилось? Ну, на мой взгляд, да. Спасибо большое. А я напомню, что сегодня у нас в гостях был хореограф Константин Семенов, который в Кызыле готовит к премьере спектакль «Без слов», который состоится 28 ноября в музыкально-драматическом театре имени Виктора Кукола. Это была программа «Интервью дня». Я с вами прощаюсь. До скорых встреч.